Когда вы в последний раз задумывались, куда уходит свет? Почему в одни месяцы счет огромный, а в другие вроде бы меньше? А помните, как приходилось стоять в энергосбыте, если вдруг забыл оплатить вовремя? Теперь все это в прошлом. Кыргызстан вошел в цифровую эпоху энергетики, и это уже не теория, это реальность. Мы начинаем наш путь не с подстанции и не с провода, а с дата-центра. Это сердце новой энергетики Кыргызстана. Серверы, кабели, огромные экраны – все это не просто железо, это глаза и уши всей республики, где в реальном времени видно, кто сколько потребляет, где перегруз, а где утечка. Именно здесь начинается цифровизация в масштабе республики. Это система управления, где можно увидеть, откуда и как передается электроснабжение. Если случится внештатная ситуация, то в этой системе можно увидеть и быстро среагировать в онлайн-режиме. Исабек Орозбаев, начальник управления реализации электроэнергии, улыбается, глядя на экран с живой картой Кыргызстана. На ней маленькие огоньки, каждый – это счетчик. В рамках реализации энергоэффективности и снижения потерь государственной политики Национальная электрическая сеть Кыргызстана приступила к реализации комплексной модернизации всех распределительных сетей, в том числе и установка наших приборов учета, умных приборов учета. Все приборы умного учета работают на определенной программе, которая в автоматическом режиме, онлайн-режиме отслеживается вот здесь, в дата-центре. Дата-центр введен в эксплуатацию в 2025 году, как вы знаете, да. И здесь отслеживается весь процесс работы приборов учета в онлайн-режиме. И можно сказать, здесь мозг приборов учета по всей республике. Здесь мы можем увидеть, в каких регионах потребление, сколько будет. Нынешнее потребление, подача электроэнергии, все в онлайн-режиме мы можем увидеть. Сейчас на данный момент по республике мы обслуживаем 1 632 000 приборов учета. Раньше, если вы не успели оплатить свет, приходилось идти в энергосбыт, стоять в очереди, писать заявление и ждать подключения. Все это занимало часы, а иногда и дни. Теперь достаточно одного клика, и электричество снова в вашем доме. Раньше инспектор получал обходной лист в бумажном виде. С этим обходным листом шел по улицам и обходил каждого абонента. И были случаи, большинство случаев, что абонент отсутствует дома, приходил 2-3 раза. Это занимало определенное время. И выписывал квитанции, на следующий день выписывал квитанции в бумажном виде и раздавал квитанции. В общем, старый метод. Старый метод, да. Были там человеческий фактор, неправильные внесенные показания, да, со стороны абонента неправильные данные. После установки вот этих приборов учета, умных приборов учета и введения вот этой программы, вот эти все нюансы, вот эти все недостатки мы устранили в компенсации. И мы можем сейчас видеть в онлайн-режиме нынешнее потребление, где больше потребления, абонент сколько потребляет. Мы можем даже видеть, на какую минуту, на какую секунду абонент потребляет, сколько киловаттов энергии. Мы все можем увидеть. То есть с точностью все, да? С точностью, да, до секунды. И на основании вот этих всех замеров мы можем видеть весь Кыргызстан, где производится потребление больше энергии, где меньше энергии. И на основании вот этих расчетов, вот этих анализов мы выбираем фидера, где потребляется больше электроэнергии. Мы реализуем сейчас в рамках Всемирного банка, мы провели тендеры на покупку 500 000 счетчиков. Из них на данный момент уже поступили 327 000 счетчиков. Если считать вот Бишкекский ПЭС, в Бишкекском ПЭСе мы в этом году планируем установить 48 000 счетчиков. Мы сейчас, как видели, сейчас каждая партия приходит, следующая партия пришла 4350 счетчиков. Мы устанавливаем на энергоемкие фидера. Бесплатно? Да.
Вот это хочу отметить, что все приборы учета, все провода, идущие от опоры 0,4 киловольт до щита, щит, приборы учета, автоматы и провода бытовому абоненту мы устанавливаем на бесплатной основе. Это склад, где хранятся десятки палет со счетчиками нового поколения. На вид компактный, с прозрачным корпусом и дисплеем, но внутри целая система связи и учета, которая изменит энергетическую карту страны. Сейчас мы хотим показать визуально, как выглядит умный счетчик. Да, все говорят умные, как она из себя представляет. Вот здесь это умный счетчик однофазный. Трехфазный умный счетчик у нас немножко побольше выходит, потому что 3 фазы приходят, да, 3 фазы выходят, да. И мы сейчас начали процесс установки по новой программе FDM. Новая программа мы внедрили. Это приложение, да? Приложение, программа внедрили. Это существенно упрощает процесс установки и передачи приборов учета от склада до установки приборов учета на абонента, в абонента. Да. Раньше было... Сейчас, бумагой, наверное. Да, бумагой было. Сейчас мы все в электронном виде, в онлайн-режиме, через программу будем делать. Вот эти читается штрих-кода, штрих-код читается, и через штрих-код определяется, где наш счетчик стоит. В каком регионе, в какой улице, в каком доме. Мы через штрих-код и через номер счетчика сразу в автоматическом режиме узнаем, где она находится. Жилмассив Кокджар. Именно здесь бригада электриков устанавливает умный счетчик в дом к жителю. Монтаж проходит без шума и пыли. Электрик достает счетчик из коробки, подключает к входному кабелю, сканирует QR-код и все. Устройство уже передает данные в дата-центр. Бұл қардардың бұға чейін орнатылған электр есептегішін шештік. Алынын орнына жаңы ақылды есептегішті орнатабыз. Бұл болса 3 фазалы ақылды есептегіштер. Мысалы үшін бұға чейін бүренді ақылды есептегіш, бүренді жөнөкөй болғанда, аргим арғанда қолданып, бүренді ақылды есептегіш тұрған 10 киловатты қолданса, жөнөкөй есептегіш тұрған үй 15-20-ға чейін қолданысы мүмкін болса да. Ал эми азыр болса бардығы бирдей қолданып калат. Показания снимать еткендер. Баротан даңғылдатпай сыртынан эле снимать еткенде дейт. Кышында дагы напряжение болбойт дейт го. Элдер көп колдона баштаганда бирдей үйдө булдый болбой, постоянно нормальный жакшы болуп турат дейт. Башка жагында эми колдонуп баштаганда көрөбүз го. Жаңы эле коюп колдонуп баштадык да. Благодаря мобильному приложению «Мой свет» каждый пользователь может отслеживать свое потребление, оплачивать счета онлайн и получать уведомления и напоминания. Приложение «Мой свет» – это эксклюзивное мобильное приложение, разработанное самим НЭСКом. Приложение можно автоматически узнать свое потребление, автоматически произвести оплату. Через мобильное приложение мы раздаем уведомления, где производятся ремонты, в каком времени. И сейчас мы в будущем собираемся внедрить и после мобильного приложения «Мой свет» мы будем запускать мобильное приложение «Стол заявок». Стол заявок – это абонент, не приходя в организацию, нерегистрирующую организацию, может в онлайн-режиме подать заявку на снятие пломбы, на замену счетчика, на устранение каких-то неполадок по электричеству. Вот эти все заявки, которые абонент приходил, объяснял раньше в организацию, мы можем сейчас в онлайн-режиме через мобильное приложение все будем делать. Один из главных эффектов умных счетчиков – равномерное потребление. Потребители стали осознанно относиться к расходу, избегать перегрузов и понимать, в какие часы выгоднее включать технику. В итоге меньше аварий, меньше вылетов и меньше жалоб. Мы установили в рамках ЭБРР, проекта ЭБРР, в прошлом году мы закончили установку и ввели в эксплуатацию счетчиков, например, в Нарынской области, в городе Нарын, в Высокольской области, город Карахкол. И мы там увидели прям существенную разницу до установки и после установки. Например, в Нарине до установки было средние потери в сетях было, например, 18%. После установки мы опустили на 6%. Это существенная разница в установке умных счетчиков. Да, люди сами просят установить, потому что
после установки приборов, умных приборов учета, жизнь как бы переходит в удобную как бы сторону. Абонент не связывается с электроснабжающей организацией. Абонент сам видит свое потребление, сам контролирует потребление. Может через мобильное приложение 2, 3, 4, может быть, сколько угодно членов семьи контролировать свое потребление. Есть большие плюсы в этом. И главный плюс – это прозрачность наших вот этих прозрачное потребление. Человеческого фактора нет. Отсутствует человеческий фактор и прозрачность потребления электроэнергии абонентам. Планы у НЭСК масштабные. В ближайшие годы планируется полный переход на цифровую модель учета по всей республике. Уже идет масштабная закупка современных счетчиков, развивается аналитика и искусственный интеллект, чтобы предсказывать пики нагрузки. И самое главное, вся система станет еще более прозрачной. На данный момент по республике мы установили 640 тысяч, более 640 тысяч счетчиков, уже умных счетчиков. В рамках Всемирного банка мы планируем, как бы, еще раз повторюсь, планируем закупить 500 тысяч счетчиков, закупили 500 счетчиков, из них уже поступило 327 тысяч счетчиков. И есть у нас сэкономленные средства в рамках вот этого проекта. На эти сэкономленные средства мы еще планируем закупить еще 300 тысяч счетчиков. И в рамках Европейского банка развития есть у нас еще проект. Оттуда мы еще 200 тысяч счетчиков закупим. То есть счетчиков хватит всем? В плане, да, стопроцентный, в плане в течение 2-3 лет будет 100% охват по всей республике. И 100% уже у нас будут умные счетчики. Цифровизация – это не только про технологии, это про доверие, про комфорт и про будущее. Отныне электричество – это не что-то абстрактное. Теперь это честная услуга, которую вы можете контролировать, понимать и оптимизировать. И это только начало. Эльвира Сатыбекова, Оскар Улануло, репортер Киджи.